В настоящее время камин используется зачастую больше. Это для декоративных целей. То есть это вечером, особенно в зимний вечер, посидеть у огня, почитать книжку, выпить бокал вина. Это очень комфортно, это очень красиво, создает определенный настрой. Давайте использовать камин для этого. А систему отопления все-таки делать традиционную и полноценную. Есть возможность, конечно, развести горячий воздух, который уходит в дымоход, развести в перекрытии для увеличения отдачи тепла для вот этого вот частичного отопления дома. И это будет эффективное тепло, но надо понимать, что когда вы топите, у вас тепло, когда вы не топите, у вас холодно. Поэтому никакой камин не заменит собой полноценную систему отопления вашего дома.